Всем привет! Мастерская Hellboards. Меня зовут Никита. Сегодня я расскажу вам про столбы. Это суперская доска, это наш флагман, потому что она очень универсальна. Здесь изображен принт столбов. Это столб перья. Это красноярская достопримечательность. У нее туп конкейв, в нем очень хорошо сидит нога. Это подходит как для круиза, так и для фрирайда, фристайла. Есть небольшие микродропы и также киктейлы. Она полностью симметрична, твин-тип формы. У нее большие колесные арки, как мы можем заметить. И у нее 4 отверстия под подвеску. То есть регулируется у нее база колесная очень хорошо, что вам позволяет ее индивидуально настроить под себя. Вот доска огонь, всем катать!